Что ты хотел мне рассказать? Тут точно нет камер? Откуда здесь камеры? Мы в лесу, нахуй. Я боюсь, нас могут прослушивать. Кто? Мировое правительство. Ты шизоид ебаный, нахуя ты им сдался? Ты оружейный барон? Или, может быть, охуевший хакер? Нет, но я бизнесмен. Нет, ты перепродаешь хуйню с Алиэкспресс на маркетплейсах. Что? Блять. Ты заставил меня приехать сюда, чтобы сказать, что за тобой следит правительство через камеры, которые находятся, блядь, в голубях. Это не камеры находятся в голубях. Они и есть камеры. Голубей не существует. Это роботы, разработанные правительством для слежки за людьми. Это все, что ты хотел мне рассказать? Да! Охуеть. Отбой, парня, он просто ебанутый.